Ебать, Нюрнберг. Погасла искра божьего гнева. Интересно, как бы Андрей отреагировал на такой заголовок о себе. Давно не слушал, кстати, Андрея ПП. Можно будет рассосик под него сделать. К сожалению, сейчас придется на минуточку поверить в Бога, чтобы успеть сообщить, что вон та девчонка в Ринской больнице сегодня не хотела умирать. Если дышит, не считается, просто так вышло. Ей лишь дырка задела бампером автомобиля. Это досадная случайность. Надеюсь, ты слышишь, что все ебаные цепи строились не просто так. От соседу глаз пирси, какой смерти. В июне я могу убить нациста или мента. Пусть знает друг, вам нужна статистика. Но в целом-то можно и просто так. Или пусть они убьют меня. Поебать, дайте только добежать до больницы. Напоследок навсегда насмотреться в озеро ее тревожных глаз. Вот мне что нравилось у Андрея, это то, что все его записи звучали так мощно сыро, прям настолько, блядь, все это было сырое и гаражное, что вот это прям заебись. Это мне нравилось. Вас приветствует приемного покоя не в Ильгейме. В трещинах плитки можно на прощание рассмотреть ее улыбку и татуировки на руке. Или как в кино настоящую живую смерть. Первобытную незыблемую хтонь. Если она не выживет, мой долг отправить к жене. Во сколько габаритных пар первого встречного авто. Дави на газ, начальник, мне тут делать больше нехуй. Ее грудный море себя с ней представляет. Как твои грунтовые глаза на самом деле сверятся. Верю, они откроются, знаешь, как отражаются. Веганские сыры полумесяцы. Тигриная челюсть летнего неба капают. Снюнка у меня на темечко. Я сворачиваюсь в клубок лежачим полицейским. Летит по встречке 10-тонный грузовик. И в нем моя любовь, блядь. Но я потом тоже включу трек АПП, который мне нравится, окей? Давайте так. Давайте так. Да, чуваки, я хорошо знаком с творчеством Андрея ПП. Я, в принципе, и самим Андреем был более-менее знаком, поэтому мне можно за него не объяснять. И Миссури тоже тречок просили. А ну-ка. Потом я поставлю тот трек Андрея, который мне нравился. Белые семечки, ночью посралась дождем, а твои волосы жгутся соломой. В этом сладком аутодафе новый день отрыгнул перегаром. Я люблю тебя, ёбаный в рот. Мы встречаемся в 9 в топ-хопс. Блять, этот день никогда не закончится. Знаешь, я не хочу тебя трахать. Хочу просто лежать, как мудила. Растворяясь, как спец. Делаем деньги, Николай Баксов. Делаем деньги, Николай Баксов. Делаем деньги, Николай Баксов. Делаем деньги, Николай Баксов. Эп-хоругвь, прости, что не даю уйти. Малх, да без базара. Любой каприз за твои деньги. Мы же капиталисты хули. Шавки капитализма, поэтому никаких проблем. Такой у нас общественный договор. Все нормально. Пакетик в упаковке. Блять, какая же атмосферная песня. Вот это прям ебать. Я как будто в свои 19 лет вернулся. Собственно, когда пили пивко с Андреем. Я был молодой, зеленый, мне что-то рассказывал, блядь, какие-то охуительные истории, некие нравоучения. Да, пытался как-то самоутвердиться. И где это все теперь?
Ков яичной лапши, убиваясь беспомощной жалостью, задыхаться от ебаной мысли, что твои аккуратные ноги сейчас трогает кто-то еще. В последнее время граница между комедией и драмой почти окончательно стерлась, я не представляю, что будет на следующей раскадровке, но абсолютно точно уверен, что ты меня ни за что не простишь, если я поеду на концерт группы «Щенки». Мать Россия хватает мозолистыми руками за шкирку, бросает промышленный район Петербурга на грязной кровати смотреть в потолок. Здесь ты будешь нуждаться в красивом и сам себе выдумаешь ебаный пидор очередную любовь и начнешь забивать свое горе дешевым вином. Это свойственно не до человеку, чей дух размазан пауком по паркету, и в старых замысканных трениках пьяным на кухне ритмично качать головой, как будто случайно промямлить фразу о том, как мне все это дорого. Ноль засмеялась и чашка с бычками упала под стол. Разогнался по ритме трастроя, я потупив свой понурый ебальник. Вспоминаю, как дергалась девочка из МХТ на спектакле в своем амплуа. Помню гидроцефалу и горку, и как вел себя ночью шатаясь по кузнечному с Лиговского 50, и твой взгляд от меня уплывал. Браконьером на лодке моторной, еще когда ты жила на Владимирской, а я мямлил невнятно о том, что мне очень спокойно в подсветке гирлянд. В который раз не поверишь, что люблю тебя, шепнув, перепутав на левое ухо, когда уляжешься рядом в дурацкой футболке с собакой породы чау-чау. Чтобы человек удержался в здоровом сознании, нужно всего лишь то только бутылка бурбона и близко сердцу больного тепло человеческих рук. Ночью ты слышишь соседей и бутса, где-то в неведомых странах растет лимонград, а тебя убьет любовь и спиртное, мудак замыкает тебе смысленный круг. Проплывающий по речке Миссури с бумажником и фотографии женщины. Романтизация разной хуйни превращает тебя из человека в говно. Я влюбился в идею ненавидеть весь мир, но тебя не выходит. Ночью смеялась, забрала бутылку, иди уже спать, долбоёб. Я знаю, знаете, когда я вот что вспомнил, когда я видел последний раз Андрея ПП,
Когда я был в 17.03, я что-то зашел в будний день. Это было, я не помню, сколько лет назад. Ну, недавно, относительно недавно, может, там, года полтора назад или типа того. Вот. Зашел в 17.03, он там тоже был. Но, типа, он то ли пришел, то ли... Я не помню уже, типа. Просто мы оба там оказались. Он пришел с какой-то девочкой, и... Мы как-то пытались с ним, типа, пообщаться, повзаимодействовать, узнать, как у него дела. Ну, в смысле, я с ним. Так вот. И, короче, вот, мы оба оказались в 17.03, а мы до этого же общались с Андреем, типа, и виделись. Я ходил на его концерты много-много раз в моде, набухивался в гримерке. Однажды набухался в гримерке с Алехиным. Я не знал даже тогда, что это Алехин. И уснул. Там какой-то фестиваль был, я уснул, короче, в моде, в гримерке, просто пьяный. Проснулся потом, когда Андрей выступал. Я очень любил, как Андрей ПП выступал. Мне Ваня Фалин всегда говорил, что вот чуваки, которые выступают охуенно вживую, это вот ты, Федя Букер, и Андрей ПП. Это охуенно выступаете. Вот, и мы с ним увиделись в семнашке, а мы же до этого с ним много, ну, общались и вдвоем тусовались, типа, и где-то на мероприятиях виделись, выпивали и так далее. Я, ну, как-то пытался с ним пообщаться. А он пришел с девушкой, и что-то все время мне какие-то гадости говорил, или еще что-то, что-то неприятное. Ну, так как-то у нас общение наше не строилось, проходило не очень приятно. И он все время требовал, чтобы я купил ему водки. Типа, я ему что-то хочу, я вот, у меня такое воспоминание осталось, что я ему что-то хочу сказать. Он говорит, да, водки мне купи, ты заебал. Но я купил ему водки, мы выпили. Водка была хуевая, это водка Хаски. Выпили с ним. И все. Я ему предлагал, по-моему, остаться. Он говорит, да не, я пойду. Ну, что-то там посидели еще, может, еще выпили. Что-то поговорили там несодержательно. Я ему предлагал остаться. Он говорит, да не, я пойду. И вот с девочкой, с которой он был, ушел. И больше я его не видел. Вот. А потом, собственно, узнал, что он умер. Вот так. Последний раз, когда я видел Андрея ПП. Точнее, сначала я узнал, что он пропал. А потом узнал, что он умер. Такая жизнь. Выходи из строя, когда назовут. Не забудьте вырезать подошвами кирзы. Главное, не забудь собственный уникальный код. Над рекой петь, что нам выл кобальтовый дракон. Над рекой там, где-то у черных облаков, существует бог с глазами ребенка Дауна. Коровьим выменем и ненавистью ко всему, что называют именем. В небо кольты, все выстрелы в молоко. Этот грохот из глубин механизма сводит меня с ума. Будущее близко, звонко прыгают по лужам дети басурман. Дождь педофил угощает их барбарисками. И каждый подъем по утрам я надеюсь на начало войны на планете, что товарищ старший... Пожалуйста. Как бы, да, ну не дождался. А не, дождался. Сержант не заметит, как я прячу под подушкой черный хлеб психотрам. Но это скверная, скверная музыка. Тарактит пулеметом с броевка. И осколочно-фугасной гранатой разрывается в моей голове. Так целовать землю, будто в последний раз вижу ее оголенное пузо. Полюбить этот мир безответной последнюю весточку отправить тебе. Этими грязными портянками я обмотал свои гниющие ноги. И пару слов, что могу сказать далеко не многим. В батальоне те, кто долго не протянет. И когда в свой отвоевал. Патрона, первый во всем.
так больше не могу. Оставь меня в покое, но если нужда возникнет, знайте, я буду лежать в кустах молодой садовой земляники. Однажды вспомнишь про свою любовь случайной фразой в фильме или книге, оставшись в одиночестве с самим собой, в который раз все повторится. Триггер. Последнюю послушаю песню, которую я любил у Андрюхи. И пойду, наверное. Рассчитываем прибытие к вам на схему в 3:30-5. Прошу фактическую погоду. 62:11, посадочный будет 140. Ветер 260 градусов 1 метр. Видимость 4700 дымка. 162, погодку принял, до связи. 162, вошел к лесаду, шасси выпущено, к посадке готов. 62, в район 3, наземная команда будет выдвигаться в сторону батарейной. Вызывает дополнительно 3 бригады скорой помощи. Стою в говно на платформе, мимо идет какая-то, блядь, на ботфортах. Еще чуть-чуть, и я уже люблю ее, но мысли в кашу, как у Уильям Фолкнер. Гений смешон, когда гений накормлен, но я мертвый каждый день, будто Кенни Маккормик. Коричневая ветка метро, мой недостроенный дом, зелени или колыбель непокорных. Это Джим Бим Дэнс, пляшет пьяная школьница в джинсах и венсах. Еще чуть-чуть, и я уже люблю ее, но барных стоек меня ждет декаденс. Бой, нет, стоп, это без фонд, никогда не включай премьеры гитап или дэнс-холл. Ебаная мерзость, я допиваю свой дешевый виски под Уэйтса. Все произведения наспех, гонорары тот куром на смех. Я плюю на стойку всем тем, чего у вас нет, и снова накидался, как Генри Чинаски. Стоило достать только розги, и всю вашу спесь как рукой снимет. Злобно смотреть на белесых рук лоски, только пить и писать, как Чарли Буковски. Еще два скотча с водой, бармен, ты этой ночью почти что святой. Пошел нахуй коммерс, делами пиздец занятой. У тебя есть все гнито. Хипстеров за соседними, но курила и с тупыми минами они входят в блаженство. Не мое, я надрался и как курина, проливая слезы над неверностью женской. Никогда не чокайся, выпивая, словно наша молодость умирает. И ты можешь отпустить ее в свободное падение, ведь она была мерзкая, как пусирая. И пусть есть еще куча мест на выбор в деле, но я остаюсь тут в свои идеалы жадно верить. И высматривая, блять, из местного борделя, допивая водку на последнее поджак апреля. Все произведения наспех, гонорары тот куром на смех. Я блюю на стойку всем тем, чего у вас нет. И снова накидался, как Генри Чинаски. Стоило достать только розги, и всю вашу спесь как рукой сними. Лобно смотреть на белесых рук лоски, только пить и писать, как Чарли Буковски. Все произведения наспех, гонорары тот куром на смех. Я блюю на стойку всем тем, чего у вас нет. И снова накидался, как Генри Чинаски. Стоило достать только розги, и всю вашу спесь как рукой снимет. Лобно смотреть на белесых рук лоски, только пить и писать, как Чарли Буковски. Кто виновен? То, что батл это просто пародия. Кто виновен? То, что каждый батл рэпер юродивый. Я отвечу, это я. Я во всем виноват. Здесь ведь я батлю только с корешами. Джубили Хованский. Сайл, спасибо за донат. Ладно, я думаю, что на этом закончим, друзья мои. Нормально.